Дісі закусовує розслідування у кримінальному провадженні за номером 320-1580-147 15 80 147 від 30 липня 2015 року, за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України. На теперішній час на підставі ухвали слідчого судді від 11 серпня 2015 року проводиться обшук за адресою проспект Леніна 147 торговельно розважальному комплексу України. а саме в магазины с надписом «Яблоки». На теперь еще я за 190 слезов установлено, что не установленные особы Было по замытным контролям, а до прихования от митного контроля продукцию компании «Эпл». На теперь час при проведении залучено специалиста, фахівця с данной галузи, яка является доверенной особой представительства Після проведения наложных экспертиз было принято решение встановленная сумма за сбытки за, за державы. Договорились? Все. А на каком основании вы ну, еще хорошо. сюда пришли? А чего вы технику трогаете? На каком основании вы Девушка. пришли в другое Девушка. заведение? Уберите, пожалуйста, Что значит уберите? Берите. Я имею право снимать. Не право. Проведение следственного вы не имеете права снимать. Решение суда Конечно. есть? Конечно. Есть? Конечно. Где? На Джобс кафе на здание, нет. на все здание торгового комплекса «Украина». Покажите, пожалуйста, где это, это прописано? Районе, там прописано, там действительно сказано. То, то... есть вы, вы имеете право зайти в любой магазин, даже в ювелирку? Да, даже в ювелирку. То есть я хочу, чтобы вы меня правильно поняли. У нас постановление суда о проведении обыска в э, торговом центре «Украина» по адресу. Любое здание, то есть любое поличное... Но у вас основание подозрения в контрабанде а, определенно кафе я «Я «Яблоки». Нет, там прописано нет, название нет, «Яблоки», которое находится Извините. в таком центре Украина. Извините, вы очевидно... Хотели у нас забрать свет наш, с э, которым связана программа э, работ, рабочая 1С э, этого кафе. Вот. Ну, к сожалению, почему-то милиция ну, думает, что э, мы отношение к яблокам. Хотя просто у них были основания, они предъявили какие-то документы. Нет, нам ничего не предъявили, у них единственное было э, разрешение суда на изъятие техники в э, магазине яблоки. Угу. Но мы никоим образом не яблоки, мы кафе, ну, вообще мы техникой не торгуем, мы вообще бизнес заходить в Джобс кафе следователь, оперативники не имели права, потому что в определении суда четко написано, кто имеет право проводить следственное действие, а также ограничена территория, на которой можно проводить следственные действия. Ситуация в том, что на рынке Украины есть несколько поставщиков, и наши правоохранители занимаются тем, что пособничают одним, и э, остальным не дают работать. Как бы. Мне были предложения э, от ряда, ну не от ряда, а от одного поставщика на территории Украины, который склонял меня к сотрудничеству и угрожал мне, как бы, в, э, в негативном случае, что у меня будут такие проблемы, которые мы имеем, как бы, да, там, с правоохранительными органами. И то, что подтверждается тем, что э, приехала киевская проверка, киевская налоговая милиция, это занимались не Запорожские, никакие, э, не наши местные, а приехали с Киева специально выполнять чужой заказ. Как бы. Считаю э, их действия неправомерными так как у нас э, всегда была э, официальная продукция чем под чем э, множественными экспертизами которые мы постоянно проходим так как данная ситуация в этом э, году уже не первая. Как бы. и э, считаю безосновательные все обвинения в наш адрес вы как бы, знаю в любом случае мы эту продукцию заберем